Hare Krishna. Hare Krishna. Very nice to see all of you here this evening. Очень рад всех вас видеть сегодня вечером. I didn't expect to see such a large gathering. Я не ожидал увидеть такого количества преданных. How many are from Mariupol? А сколько из вас из Мариуполя? Okay. Right. So practically you're all local. То есть все местные. Фактически. We're just having a discussion today about our temple room in Kiev and how it's very difficult in the summer months because it requires good ventilation. Сегодня у нас было обсуждение тех трудностей, которые возникают при проведении программ в храме в Киеве во время летних месяцев, потому что не хватает вентиляции. So this is very nice. Здесь здорово. Maybe we need a ventilation system like this. Вот похоже, нам нужно такую вентиляцию в Киеве установить. Просто снять крышу сверху. So it is my first time here, I think, isn't it? Похоже, это первый мой визит в Мариуполь, да? Да. Yeah. It's amazing. Удивительно. I don't know why. Не знаю почему, это первый. I'm not planning it for it to be my last time. I'm not planning for it to be my last time. Но я не собираюсь делать этот визит последним. Unless after tonight's talk you don't want me to come anymore. Если, конечно, вы не запретите мне приезжать к вам больше после сегодняшней лекции. So this evening we thought we'd speak from a verse from Bhagavad Gita. Сегодня вечером мы обсудим текст из Бхагавад Гиты. Are there any people attending our programs for the first time before I begin? Есть ли кто-нибудь из присутствующих, кто пришел на такую программу в первый раз в своей жизни? Uh-huh. Welcome. Добро пожаловать. Can you all hear all right also? Вам хорошо слышно? Да. Трудно? Громче. Громче. Я и он. Кому громче, Махараджу или переводчику? Переводчик. Оба. Хорошо, постараюсь. We will try. Here it is, okay. We'll read a verse from Bhagavad Gita. Мы прочитаем текст из Бхагавад Гиты. This is 5th chapter, 5th глава, Karma Yoga and Krishna Consciousness, которая называется Karma Yoga, деятельность сознания Кришны. And we're reading from text number 7. Седьмой текст. You have a Bhagavad Gita? It's on the way here. On the way. Okay. Hare Krishna, Hare Krishna. Sometimes it seems that this will fluctuate for you. You're turning? Yeah. Okay. I'm trying to dance. It's hard for me to... I'll read first the Sanskrit, and then the translation and commentary. Мы прочитаем текст. Прочитаем текст на санскрите, затем перевод и комментарий. Yoga yukto vishuddhatma vijitatma jitendriya sarva bhutatma bhutatma kurvan api na lipyate. One who works in devotion, who is a pure soul, and who controls his mind and senses is dear to everyone, and everyone is dear to him. Though always working, such a man is never entangled.
Перевод. Тот, кто занят преданным служением, кто чист душой и обуздал свой ум и чувства, дорог всем, и все дороги ему. Хотя такой человек всегда поглощен деятельностью, он никогда не бывает связан ее последствиями. Комментарий Шрилы Прабхупады. One who is on the path of liberation by Krishna consciousness is very dear to every living being, and every living being is dear to him. Тот, кто пытается обрести освобождение, действуя в сознании Кришны, очень дорог каждому живому существу, и все живые существа дороги ему. This is due to his Krishna consciousness. Причина этого в том, что такой человек обладает сознанием Кришны. Such a person cannot think of any living being as separate from Krishna, just as the leaves and branches of a tree are not separate from the tree. Ему известно, что живые существа неотделимы от Кришны, так же как листья и ветви неотделимы от дерева. He knows very well that by pouring water on the root of the tree, the water will be distributed to all the leaves and branches, or by supplying food to the stomach, the energy is automatically distributed throughout the body. Он знает, что поливая корни дерева, мы насыщаем влагой все его листья и ветви, а отправляя пищу в желудок, даем необходимую энергию всему организму. Because one who works in Krishna consciousness is servant to all, he is very dear to everyone. Поскольку тот, кто действует в сознании Кришны, служит таким образом всем живым существам, он очень дорог каждому. Because everyone is satisfied by his work, he is pure in consciousness. И поскольку все довольны его деятельностью, его сознание всегда остается чистым. Because he is pure in consciousness, his mind is completely controlled. Чистота сознания позволяет ему держать в повиновении ум. Because his mind is controlled, his senses are also controlled. И поскольку он управляет умом, он подчиняет себе чувства. Because his mind is always fixed on Krishna, there is no chance of his being deviated from Krishna. Ум такого человека всегда сосредоточен на Кришне, поэтому он никогда не забывает Кришну, не занимается ничем, кроме служения Господу. Nor is there a chance that he will engage his senses in matters other than the service of the Lord. Он никогда не станет заниматься чем-либо, кроме служения Господу. Does not like to hear anything except topics relating to Krishna. Does not like to eat anything which is not offered to Krishna, and he does not wish to go anywhere if Krishna is not involved. Он никогда не станет слушать то, что не относится к Кришне, или есть пищу, не предложенную Кришне, и никогда не пойдет куда-нибудь, если это не связано со служением Кришне. Therefore, his senses are controlled. Таким образом, его чувства всегда подчиняются ему. A man of controlled senses cannot be offensive to anyone. А тот, кто владеет своими чувствами, никогда и никому не причинит вреда. One may ask, why then was Arjuna offensive in battle to others? Почему же тогда Арджуна убивал, участвуя в битве, спросите вы? Wasn't he in Krishna consciousness? Разве он не обладал сознанием Кришны? Arjuna was only superficially offensive because, as he has already been explained in the second chapter, all the assembled persons on the battlefield would continue to live individually as the soul cannot be slain. Вред, который Арджуна причинил своим противникам, был только кажущимся. Все воины, убитые на поле битвы, как уже объяснялось во второй главе, продолжали существовать как индивидуальные души, поскольку душу нельзя уничтожить. В этом смысле, с духовной точки зрения, в сражении на Курукшетре не было убитых. Воины просто сменили тела по воле Кришны, который лично присутствовал при этом. Therefore, Arjuna, while fighting on the battlefield of Kurukshetra, was not really fighting at all. He was simply carrying out the orders of Krishna in full Krishna consciousness. Сражаясь на Курукшетре, Арджуна, по сути дела, ни с кем не сражался. Он просто исполнял приказ Кришны, действуя в полном сознании Кришны. Such a person is never entangled in the reactions of work. Такой человек никогда не запутывается в последствиях своей деятельности. Om Agyana Timurandasya Gnanjana Salakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Ukam Karoti Vachalam Pangam Nangayate Garim Yat Kripa Tamaham Vande Shri Gurandina Taranam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaman Iti Namade Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvishesha Sanyavadi Bhaskacharya Satarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vyasati Govardhana Govinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare
this important verse of Bhagavad Gita, Krishna is describing the importance of how one should work. В этом важном стихе Бхагавад-гиты Кришна описывает очень важный принцип, касающийся деятельности человека. Now, of course, as soon as we hear the word work, generally we think in terms of our employment, our job, our means of livelihood. И когда мы слышим такое слово, как деятельность или его синоним работа, то мы немедленно начинаем вспоминать про свою работу, про заработную плату, про необходимость поддерживать свое существование этой заработной платы. But actually Krishna is, when he speaks of work and devotion, he's speaking in a much broader sense, in terms of one's activities in life. Но когда Кришна говорит о деятельности в этом контексте, он говорит об этом значении, об этом слове гораздо более широком значении, как о принципе деятельности в жизни человека. Because elsewhere in Bhagavad Gita, Krishna explains that all living entities are always active. They cannot be inactive even for a moment. Потому что в другом месте Бхагавад-гиты Кришна говорит, что все живые существа по своей природе являются активными, деятельными, никогда не могут перестать действовать даже на мгновение. It's very difficult to put oneself in a state of total inactivity. Очень сложно заставить себя перестать действовать и оставаться в таком бездеятельном состоянии долго. So when he speaks about work, he's speaking about one's actions. Поэтому, когда Кришна говорит о деятельности, он говорит о деятельности как о принципе, о деятельности человека в принципе. And these activities are based upon the principle of that every living being has desire. И эта деятельность любого человека основана на том факте, что у каждого человека и живого существа есть желание. And when Krishna says no living being can be inactive, not even for a moment, he's specifically referring to the desire of the living being. И поэтому, когда Кришна говорит, что ни одно живое существо не может воздерживаться от деятельности даже на мгновение, он имеет в виду, что каждое живое существо всегда желает чего-то. Because desire is described as the eternal companion of the soul. Желание описывается и называется вечным спутником души. Every one of us has desire. У каждого из нас есть желание. And based upon what our desires are, we pursue them through our actions. И в зависимости от того, в чем заключается наше желание, мы переходим к осуществлению этих желаний и занимаемся какой-то деятельностью ради этого. If we desire to be wealthy, we pursue them through our actions by working to achieve some wealth. Например, если мы хотим разбогатеть, то приступаем к деятельности, которая, как мы рассчитываем, принесет нам желанное богатство. If we desire to be happy, we pursue certain activities which try to bring about that state of consciousness, happiness. Если мы хотим стать счастливыми, то мы также начинаем заниматься деятельностью, которая, как мы рассчитываем, принесет нам это желаемое состояние, счастье. Now, of course, to say if we desire to be happy is really not so necessary to say. На самом деле, вот это высказывание, если мы желаем быть счастливыми, звучит как тавтология. Вообще не нужно такого говорить даже. Is there anybody who desires to be miserable? Разве есть среди нас кто-то, кто хочет быть несчастным? I don't think so. Я не думаю, что есть кто-то среди It's нас. Not natural. Потому что это неестественно. It's not natural to wake up in the morning and say, and make plans, how will I be miserable today? Неестественно для человека, вставая с утра пораньше, думать, как бы мне сегодня пострадать побольше? Какие планы я для этого должен построить? I don't think anybody wakes up in the morning, pulls out their checklist and looks, okay, what can I do to suffer today? Никто из нас, вставая с утра, не достает список и не проходит по каждому из этих пунктов в списке, думая, каким же образом я могу по всем этим пунктам пострадать как можно больше. No, although we may look at our checklist and we think, what can I do to avoid suffering today? Что может быть в нашем списке с утра, это различные виды деятельности или усилий, чтобы избежать страданий на сегодня. Or a higher objective, maybe see what can I do to bring about some happiness either now or at least in the future today. Или еще более, мотив еще более высокого порядка, это планы, направленные на достижение счастья либо сегодня, либо в каком-то обозримом будущем. Point is that it's natural to pursue happiness. Но суть в том, что естественно стремиться к счастью. It's our constitutional right. Это наше естественное конституциональное право. It's actually our natural state of existence.
Более того, в этом заключается наше естественное состояние бытия. Всегда быть счастливыми. So, if we're not experiencing the natural state of existence, of being always happy, если мы не испытываем это естественно присущее нам состояние счастья, постоянно продолжающееся, then generally we make certain plans and pursue certain activities to bring that state of consciousness about. Тогда мы составляем определенные планы и потом пытаемся осуществить их, претворяя их в деятельность, чтобы добиться такого состояния счастья. So Krishna is speaking about activities in life when he says that one who works in devotion. Поэтому, когда Кришна говорит о человеке, работающем в духе преданности, имеется в виду деятельность, которая пронизывает всю жизнь человека. It includes his daily work for maintenance of the body. И которая также включает в себя работу, на которую мы ходим каждый день, чтобы поддерживать свою жизнь. But generally our life includes more than just our day-to-day work. Однако наша жизнь — это нечто большее, чем просто работа ежедневная. Generally we work because we want to think about what we can do with the fruits of our work. Обычно мы ходим на работу только для того, чтобы потом сделать что-то полезное с плодами этой работы, которую мы зарабатываем. Many of us may derive happiness from our work. Конечно, кто-то из вас, многие из вас могут испытывать счастье от самой работы. But still, although many of us may derive happiness from work, generally we see that people are looking forward to Saturday and Sunday. Работа может нам нравиться, конечно, спору нет, однако многие люди ждут, когда же наступит суббота и воскресенье. Because those are the times when I can do things that I want to do. Потому что в субботу и воскресенье мы можем позволить себе делать то, что нам хочется. Of course, sometimes we can't even get those days. Но иногда, к сожалению, даже эти дни нам не достаются. Sometimes when Saturday and Sunday comes, or we think, well, there's so many things that I have to do because I have to work all time, all week long, that I have to do them on Saturday and Sunday. Иногда даже нам субботы и воскресенье не предоставляются для осуществления наших личных желаний, потому что в течение всей недели мы работаем, времени не остается, и потом накапливаются дела, которые мы должны осуществить, сделать в субботу и воскресенье. And then we try to extract some time away from 7 days a week where we can do just what we want to do. И иногда мы поэтому пытаемся выжать какое-то дополнительное время из этих 7 дней в неделю, чтобы в конце концов суметь сделать то, что нам по-настоящему хочется. Again, it's natural because every living being by nature is meant to be happy. Это естественно, потому что каждое живое существо по своей природе предназначено к счастью. And therefore, to fault, to find fault, and anybody who wants to be happy is unnatural. Поэтому неестественно и неправильно винить какого-либо человека в стремлении к счастью. However, it's explained in Bhagavad Gita and elsewhere in the scriptures that there are different types of happiness. Однако в Бхагавад-гите, а также в других священных писаниях говорится о том, что счастье бывает разных типов. That there is happiness which derives, which one obtains by pursuit of pleasures for this body and mind. Есть счастье, которое берется из удовольствия, доставляемого нашим чувством и уму. This happiness, which is derived from relief from suffering. Есть также счастье, которое мы испытываем, когда избавляемся от страданий. That's another type of happiness. Это другой тип счастья. And the third type of happiness is a happiness which is derived from devotional service. И третий вид счастья — это счастье, которое берется из преданного служения. Now, if we try to analyze these different types of happiness, мы можем попытаться проанализировать различные виды счастья. We'll see that happiness derived from sense enjoyment or from gratification of the body or the mind is temporary. И сравнив их, придем к выводу о том, что счастье, которое извлекается из удовлетворения чувств и ума, временно. It brings some temporary happiness, some immediate gratification, but it doesn't last. Такое счастье, доставляемое или обретаемое посредством удовлетворения тела, ума и чувств, оно может приносить сиюминутное ощущение счастья, однако долго оно не длится. And the happiness derived from relief from suffering is also a type of happiness. И также счастье, которое
возникает, когда мы избавляемся от определенных страданий, тоже определенный вид счастья. But it's not real. Но это не настоящее счастье, также временное. Oftentimes we give the examples, just like a person may experience a type of punishment. Например, мы часто приводим этот пример. Человека осуждает на определенный вид наказания. Srila Prabhupada, our spiritual master, gives the example of a punishment that was given to criminals, what's called the dunking stool. И Шрила Прабхупада, наш духовный учитель, приводил в этом контексте пример из истории, и пример, как наказывали в древности преступников, и их для этого погружали в воду. Такое специальное устройство было, стул для погружения. With a person being punished is put on a chair and he's pushed into the water and he's held under the water. Такого человека сажали на это сиденье, привязывали к сиденью и затем погружали с головой в воду. And then he's kept there until he's about to gasp for air, until he starts gasping for air. И держали под водой до тех пор, пока он не начинал задыхаться. And then he's pulled up. И в этот момент его извлекали на поверхность воды. Breathes air and he thinks this is wonderful. И он вдыхал полной грудью, думал, вот оно счастье. And then he's immediately subjected to the water. Как только он испытывал это счастье, его сразу погружали в воду снова. So he's very happy when he's given that opportunity to get some fresh air. Другими словами, когда он мог вдохнуть глоток свежего воздуха, он испытывал большое счастье. Because it's relief from terrible distress. Потому что в этом глотке воздуха заключалось избавление от страшного мучения, которое он испытывал под водой. But that's not also not real happiness. Но это не настоящее счастье. And it's also temporary. А также временное. Because although we may feel happiness to have some relief from distress, it doesn't last. Потому что, хотя мы испытываем, несомненно, счастье в силу избавления от страданий, долго это счастье не длится. Because distress comes of its own nature, of its own accord. И страдания приходят сами собой, непрошенные. In the Srimad Bhagavatam there is one well-known verse. В Шримад Бхагаватам есть знаменитый текст, which describes that persons who are actually intelligent and who are philosophically inclined. В котором говорится, что по-настоящему разумные люди, которые также имеют философское отношение к жизни. They do not endeavor for happiness which is obtained by wandering to the highest planet in this universe called Brahmaloka. Такие люди никогда не стремятся к никакому счастью, которое можно обрести на какой-либо из планет материальной вселенной, даже на самой высшей из них, на которой называется Брахмалока. Down to the lowest planet called Patala. Не говоря уж о самых низших планетах этой вселенной, называемых Паталой. Because they know that as far as happiness derived from sense enjoyment is concerned. Потому что они знают, что такое счастье, которое берется из удовлетворения чувств, it can be obtained automatically in due course of time. Приходит само собой со временем. Just as in due course of time one obtains miseries without asking for. Так же, как сами собой со временем приходят непрошенными страдания. So this verse explains that intelligent persons who have philosophically inclined. Поэтому в этом стихе говорится о таких разумных людях, имеющих философское отношение к жизни. They do not endeavor for this happiness which is available in this universe. Такие люди не стремятся обрести какой-либо вид счастья, который доступен в этой материальной вселенной. Because they know it will come. Потому что они знают, что стремиться к нему не нужно, оно само придет. Само придет в должный срок. Suffering comes in due course of time. Ведь страдания же приходят сами. As we already explained, nobody plans for it or makes plans for it. Мы, как мы уже сказали, никто не планирует свои страдания, никто не строит определенные планы, чтобы страдания пришли как можно скорее. Comes. It comes. Они просто приходят. We don't have to make an effort to get it. И нам не нужно прилагать ровно счета никаких усилий к тому, чтобы обрести страдания. We don't have to work for it. Не нужно работать ради страданий. We don't have to seek blessings for it. Мы не просим благословений на страдания. Have to do anything. It comes. Вообще ничего не нужно делать, сами приходят. So just as that comes, so an intelligent person knows that temporary pleasure will also come. И точно так же, как эти временные страдания приходят, разумный человек понимает, что и временное счастье тоже само собой придет. Just as temporary suffering comes. Так же, как само приходит временное страдание. An intelligent person endeavors for neither. И поэтому разумный человек не стремится ни к тому, ни к другому. Now why is that? Почему? Because we just said before that every person
is by nature meant to experience pleasure, happiness. Потому что, как мы уже сказали, что каждый человек по своей природе предназначен к счастью. And now we're hearing a verse that's recommending don't endeavor for it. А теперь мы слышим стих, который говорит прямо противоположно: не стремись к нему. Don't even try for it. It will come. Даже не пытайся прилагать какие-либо усилия к тому, чтобы обрести счастье, оно само придет к тебе. Well, someone says, well, if it will come, what do? Just wait for it? И кто-то может спросить: хорошо, но оно придет, что же мне теперь сидеть, сложа руки, и ждать, когда оно на меня свалится? What should I do while I'm waiting? А чем я заниматься должен, пока я жду это счастье? I shouldn't work. Работать я не должен, да? I shouldn't pursue happiness. И к счастью не должен стремиться, да? I'm certainly not pursuing suffering. И также к страданиям, соответственно, стремиться не нужно. And yet, I exist. Но я же существую. I gotta do something. И мне нужно делать что-то с этим фактом. Do I just sit and wait for all this happiness to come and do some time? Просто сидеть и ждать, когда же это счастье в конце концов придет ко мне само собой в должный срок? Maybe I'll meditate. Может, я медитировать начну? Sit and meditate, waiting for that happiness. Буду медитировать на то, как счастье ко мне приходит. But how long can we do that? Но сколько продлится наша медитация? We gotta eat. Есть-то нам нужно все-таки. Oh, no, don't. If you eat, that's pleasure. Don't do that. Нет, не ешь. Еда – это удовольствие, не нужно есть. Especially if I haven't eaten for a week. Например, если я не ел вообще неделю. You know, because I've been sitting and waiting for a week for this happiness. Потому что я целую неделю ждал счастья. And then after a week, I think, I'm hungry. И через неделю я вдруг понимаю, я, похоже, проголодался. No, don't eat. Нет. It'll give you pleasure. Есть не нужно, потому что еда тебе принесет удовольствие. What do we do? Так, а делать-то? Зачем? Чем-то заняться нужно или что мне делать? We don't endeavor for suffering, and we're not supposed to endeavor for happiness. К страданиям мы не стремимся, и к счастью тоже не обязаны не стремиться. And at the same time, we're always active. И в то же самое время мы все время деятельны. Krishna says, not even for a moment are we inactive. Кришна же говорит, что мы не можем воздерживаться от деятельности даже на мгновение. We're always active because we have desire. Мы всегда деятельны, потому что у нас всегда присутствует желание. So what to do? How to deal with that? Так что же делать? So, in fact, there is even another verse before I get to the answer to that question. Но прежде чем ответить на этот вопрос, я процитирую еще один стих. This very, very philosophical. Existential question. Очень философский, можно даже сказать, экзистенциальный вопрос. What do I do? Вопрос, что делать? If I'm not supposed to endeavor for happiness. Если даже к счастью нельзя стремиться, то что делать, то что остается? We'll look at one more verse, which addresses a similar point. Мы еще один процитируем еще один текст, который также относится к этой теме, обсуждаемой сегодня. Which, ironically, was spoken by a 5-year-old boy. И интересно, что довольно иронично, что этот текст был произнесен 5-летним мальчиком. Его зовут Прохлада Махарадж. And Prahlad Maharaj says, и Прохлада Махарадж говорит, that every materialist is endeavoring for happiness and he's trying to mitigate his distress. Каждый материалист пытается стремиться к счастью и пытается избавиться от страданий. And therefore he's acting accordingly. И действует соответствующим образом. Actually, one cannot be happy by endeavoring for happiness. Но стремясь к счастью, счастье не обрести. Because as soon as he begins his endeavors for happiness, потому что как только человек приступает к своим усилиям ради достижения счастья, he immediately creates his conditions for distress. Он немедленно закладывает все предпосылки для своего будущего страдания. Here's another problem. Еще одна проблема. Not only shouldn't I endeavor for happiness. Не только я не должен стремиться и прилагать усилия к счастью. But now we're hearing, as soon as you endeavor for happiness, you're creating all your conditions for distress. Теперь мы слышим, что как только я пытаюсь прилагать усилия к своему счастью, то самими этими усилиями я закладываю предпосылки для собственного страдания в будущем. So now not only do we not endeavor to do. Теперь нам запрещают не только стремиться к счастью, потому что это недостойное для нас занятие. But now we have to be afraid. А теперь нам нужно еще бояться прилагать усилия к счастью. Am I creating more distress by endeavoring for happiness? Потому что вдруг окажется, что стремясь к счастью, я тем самым себя обрекаю на страдания еще больше в будущем. No, I'm not recommending all of you live by this principle. Нет, я не рекомендую всем жить вот так в соответствии с таким пониманием. Because to live by fear is really not a very healthy state of life.
Потому что страх не самый лучший мотив в жизни, не самый здоровый. And in fact, religion is not even supposed to be performed in that way. Более того, религии, в общем, не следует заниматься из чувства страха. Some people think, well, you know, will I get a lightning bolt to my head? Кто-то может подумать, например, вдруг мне какая-нибудь молния ударит в голову сейчас. If I do something wrong? Если я что-то не так сделаю. Some people think, yeah, religion is a good way to keep people in place, let them live in fear. Кто-то может думать, что религия — это очень хороший способ запугать людей так, чтобы они всегда знали свое место. Is that religion? Это что, религия? To live in constant fear? Жить все время в страхе. That if I do the wrong thing, then the supreme being is going to strike me with a thunderbolt and punish me by some other way that, no, I don't want to do that. Что если я что-то не так сделаю, где-то оступлюсь, то этот верховный повелитель, Господь, меня сразу в голову ударит громом и молнией. Я не хочу жить таким образом. И потом мы начинаем думать, вообще, зачем служить такому верховному Господу, который просто хочет запугать меня до смерти, чтобы я ему во всем повиновался. Не очень естественно, что у людей возникает такой ход мыслей. Because actually, it's not the intention of the supreme being for every living being to live in fear of him. Потому что верховный Господь на самом деле не хочет, чтобы все жили в страхе перед ним. It's a very unnatural state of life also. Потому что страх — это очень неестественное состояние жизни. And in the Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam it describes that fear comes because of uncertainty of the future. И в Бхагавад-гите, в Шримад Бхагаватам говорится, что страх возникает из-за неуверенности перед будущим. It's one of the major causes of fear. We don't know what's around the corner. Мы не знаем, что там за углом моего на жизненном повороте, что меня ждет. И вот это является основным фактором, вызывающим страх у людей. We get on the plane, and then we think, well, I don't know about this plane. Is it going to land? И мы садимся в самолет, например, самолет взлетает, и мы думаем, вообще он сядет или нет. I can't wait for this plane to land, because at least I'm on the ground, I'll know that I'll feel more safe. И я не могу дождаться, когда в конце концов он сядет, чтобы пройтись по твердой земле и почувствовать себя в безопасности после полета. I remember, this is just a side point. И как просто небольшая иллюстрация. When I used to fly during Soviet times here. Я летал по бывшим, во времена бывшего Советского Союза, летал по этим городам и странам. И в то время единственным монополистом на рынке авиауслуг был Аэрофлот. Однажды я прилетел домой. Я прилетел однажды к маме, которая живет в Америке. И она спросила меня, почему ты не можешь прилетать ко мне почаще? Ты же так много летаешь, у тебя наверняка накапливаются эти бонусные мили за полеты. Я так часто летал, что она думала, наверняка он так много миль уже налетал, что он может вполне приехать ко мне почаще и приезжать ко мне почаще. Я сказал ей, что единственный бонус, который я получаю, когда летаю с самолетами Аэрофлота, это когда самолет приземляется. Это бонус. Так я думал, когда садился в эти самолеты в то время. Water was leaking through the emergency exit door when we were coming through the clouds. Когда мы пролетали через облака, то влага снаружи просачивалась через аварийный выход в салон. Anyways. So, fear comes, you know, from not knowing what's in the future. Вот страх берется от неуверенности перед будущим. And I remember chanting a lot of japa on those flights. И помню, что очень внимательно повторял очень много кругов, когда летал этими самолетами. So, the point is that we're not supposed to be motivated to simply to serve the supreme out of fear. Но суть в том, что мы не должны жить в состоянии, вынуждающем нас служить Верховному Господу из страха перед Ним. И мы не должны думать, а если я этого Ему не сделаю, Он меня накажет. И может быть, этот страх живет в сердцах кого-то из нас.
when we hear many different statements from the scriptures about suffering in this world, it may also be one consideration that sometimes we have to make to motivate ourselves to do something right. Если когда мы слышим в словах различных священных писаний о трудностях, опасностях, подстерегающих нас в этом материальном мире, нашем материальном существовании, то, может быть, для кого-то это станет дополнительным мотивом переосмыслить свою жизнь, начать жить правильно. But nonetheless, Prahlad Maharaj is saying that as soon as you begin your endeavors to become happy in this world, you're creating conditions for your future distress. Но Прохлад Махарадж говорит, тем не менее, что как только мы начинаем прилагать усилия к собственному счастью, сами эти усилия превращаются в предпосылки для наших страданий в будущем. And of course, that is the nature of this world. И вот в этом заключается природа этого мира, в котором мы живем, Дукалая Машашватам. It's temporary and it's filled with suffering. Этот мир временен, наполнен страданиями. And we can look at the suffering in different ways. Мы можем, конечно же, смотреть на страдания по-разному. An intelligent person may look at the suffering and realize that I don't want to suffer anymore. Разумный человек, например, смотрит на страдания, испытывает их и думает: «Но больше страдать я не хочу». So he may look for a solution to his suffering. И он может начать искать решение или разрешение этой ситуации, обрекающего на страдания. So if he tries to look for a solution to his suffering, he should look for a positive solution. Если он пытается найти решение этой проблемы, обрекающего на страдания, то должен искать позитивное решение. Not the type of solution that's going to create more suffering. А не то решение, которое заставит его страдать еще больше. That's what an intelligent person is supposed to think. Ведь не так ведь должен думать разумный человек. Why should I look for a solution that's simply going to give me happiness now, but create more suffering in the future? Он должен думать, должен понимать, зачем мне прибегать к каким-то решениям или спасительным мерам, которые вынудят меня страдать еще больше в будущем. So an intelligent person should examine why do I have to suffer? Поэтому разумный человек должен вообще задаться мыслями о том, а почему я страдаю, в чем их причины. And if he looks for a positive solution, he's intelligent. Если он ищет при этом позитивное решение из сложившейся ситуации, он по-настоящему разумен. Just like if you put your hand in fire, it burns. Например, если вы засунете руку в огонь, то рука будет чувствовать жжение. Very painful. Очень болезненное чувство. But it's good. Но это хорошо. Why is it good? Почему хорошо? Because if it didn't burn, you keep your hand there and you'd lose it. Потому что если вы не испытывали жжение от огня, тогда вы продолжали бы держать руку в костре и потеряли бы ее. So you take your hand out of the fire. Как только вы чувствуете боль от ожога, сразу выдергиваете руку из огня. Intelligent person says, oh, I don't want to be burned. So he immediately takes his hand. Разумный человек так и действует. Когда-нибудь кто-нибудь обжигался обо что-то горячее из вас? Только прикасайтесь, сразу отдергивайте. Например, палец когда-нибудь клали по ошибке на плиту? What do you do? Что делаете? Immediately pull it away. Сразу отдергивать автоматически. Why? It hurts. Почему? Потому что больно. Do you don't... А не так. Наслаждаетесь ожогом. Нет, немедленно дергивайте руку. Очень хорошо, что вы немедленно дернули руку, как только почувствовали ожог, потому что если вы продержали ее чуть дольше, то вы лишились бы кожи. И точно так же, когда приходят эти страдания непрошенные, приходят сами по себе, разумный человек должен искать им позитивную альтернативу. But the Bhagavatam says, don't endeavor for distress and don't endeavor for happiness. Но Бхагаватам говорится, не стремись ни к страданиям, ни к счастью. So what do we do? Так что же делать нам? That's what Krishna's talking about in this verse. Вот в этом стихе Кришна дает ответ. Krishna's talking. He says, one who works in devotion. Кришна говорит в этом стихе, что тот человек, который действует в преданном служении. Who is a pure soul. Человек, который чист душой. He controls his mind and senses. Который обуздал свой ум и чувства. Is dear to everyone. Такой человек дорог всем. And everyone is dear to him. И все дороги ему. Though always working, such a man is never entangled. Хотя такой человек всегда занят деятельностью, он никогда не связан последствиями этой деятельности. One who works in devotion means, instead of working for my own pleasure. Что значит действовать в духе преданности? Это значит действовать не ради собственного удовольствия. He understands that Krishna, the supreme, is being the root of all creation.
а действуя с пониманием того, что Кришна, Верховный Господь, является корнем всего мироздания. Если воду поливать на корень дерева, тогда все ветви и все листья автоматически получат эту влагу. Если я буду пытаться служить Кришне и удовлетворить Его этим служением, не просто нашим телом, но также нашим умом и словами. Как в Бхагавад-гите, в другом месте Кришна говорит. Человек, который не имеет связи со Всевышним, говорит Кришна, такой человек не может рассчитывать ни на спокойный, умиротворенный ум, ни на такой стабильный разум, без которых невозможно обрести умиротворение. And how can there be any happiness without peace? А как можно обрести счастье, не получив умиротворения? Krishna is again speaking about happiness. Кришна снова поднимает эту тему счастья. How can, if our minds are not peaceful? Если наш ум не умиротворен, always disturbed. Всегда пребывает в беспокойстве о чем-то. Slight provocation, immediately we become angry. И самые небольшие провокации немедленно вызывают вспышки гнева у нас. Or a slight connection with something temporary material, immediately we become eager to obtain it. Или как только мы, например, слегка соприкасаемся с чем-то ценным материально, то начинаем испытывать алчность, желание обрести это любой ценой. We become so anxious to obtain it that if anything gets in the way, any obstacle gets in the way, immediately I have to get it out of the way. Если что-то вот мешает этому моему стремлению обрести вот это что-то ценное в материальном мире любой ценой, то я немедленно исполняюсь гнева по отношению к этому препятствию, стараюсь отшвырнуть его, как можно быстрее его уничтожить. В Бхагавад-гите Кришна снова и снова подчеркивает важность умения подчинять себе свои чувства и ум. But he also says, но он также говорит, all that you do, all that you eat, all that you offer and give away, as well as all austerities that you perform, should do it for me. Все то, что ты делаешь, то, что ты ешь, то, что ты принимаешь или даешь, через какие бы аскезы ты ни проходил, все это делай как по отношению мне, говорит Кришна. Why do we control our mind and senses? Зачем же нам держать в подчинении ум и чувства? Some people control their mind and senses because try to control their mind and senses because they want peace. Некоторые люди пытаются обуздывать свой ум и чувства, потому что они рассчитывают обрести умиротворение. But even to achieve that peace is very difficult. Даже это умиротворение, как оказывается, очень сложно обрести. Because as Arjuna says, to control the mind and control the senses is more difficult than trying to conquer the wind. Потому что Арджуна говорит, что обуздать свой ум и обуздать свои чувства гораздо сложнее, чем обуздать ветер голыми руками. We may try to control our minds and try to control our senses by our strength, by our intelligence. Можем пытаться подчинить себе свои чувства и ум с помощью нашей силы, воли или с нашего разума. Very, very difficult. Очень сложно. And there's many different types of activities which are aimed towards mind control, sense control. Сейчас существует очень много разных рецептов, предлагающих нам способность обуздать свой ум и чувства. Different types of yoga and meditation, how to deal with stress. Различные виды йоги, медитации и методики решения проблемы стресса. Many people trying to figure out ways, practical ways, how to deal with stress. Очень многие люди пытаются найти какие-то практические решения этой проблеме стресса и как можно избавиться от стресса. Because it's not such a simple mechanical solution to stop stress. Однако нет какого-то простого механического решения этой проблеме. Невозможно просто взять и остановить стресс. Sometimes we try to stop stress by trying to control the mind and not think about disturbing things, disturbing thoughts. Иногда мы пытаемся избавиться от стресса, просто обуздывая свой ум, не позволяя ему думать о каких-то беспокоящих нас вещах или ситуациях. But the mind is so active. Но ум очень деятелен по природе. It's always looking for something to think about. It's a reservoir for all ideas, for enjoyment. Ум все время ищет возможность о чем-то подумать, и он является таким вместилищем различных идей и планов. Мы пытаемся перестать думать, но самое лучшее, на что мы способны, это мы думаем о том, как перестать думать. Can't stop. Мы не можем перестать. The mind is just always going from one thing to the next, to the next, to control it. Arjuna is saying, like trying to control the wind.
ум постоянно перескакивает с одной темы на другую, с одного предмета на другую, и Арджуна говорит, пытаться управлять таким образом, чтобы пытаться управлять ветром. But nonetheless, Krishna states many places in Bhagavad Gita about the necessity to control the mind. Но Кришна в Бхагавад-гите очень часто говорит о необходимости обуздывать свой ум. He says, for one who controls his mind, it's his best friend, and one who fails to control his mind, it's his worst enemy. Он говорит о том, что человек, для человека, который смог обуздать свой ум, ум становится лучшим другом, а для человека, который не смог обуздать свой ум, он становится злейшим врагом. He says, for one who conquers the mind, super soul is reached and he attains tranquility. Человек, который обуздал свой ум, говорит Кришна, он уже обретает понимание сфер души, обретает полную безмятежность. For such a man, heat and cold, happiness, distress, honor and dishonor, they're all the same. Для такого человека позор и слава, счастье и, вернее, счастье и несчастье, холод и жара, для них все, для такого человека все одно. So Krishna makes many statements about the need to control the mind. Кришна очень часто говорит в Бхагавад-гите о необходимости обуздывать свой ум. And about the need also to control the senses. А также о необходимости обуздывать чувства. Krishna says, one who restrains his senses from the objects of sense gratification. Кришна говорит, что человек, который пытается воздерживать свои чувства от объектов чувств. But whose mind continues to dwell upon them, he deludes himself and is called a pretender. Но при этом ум такого человека, если он продолжает медитировать на объекты этих чувств, хотя внешне он пытается воздерживаться от них, такой человек называется притворщиком. On the other hand, by far superior is that person who engages his senses in the works of devotion. Но с другой стороны, говорит Кришна, гораздо более высшее положение занимает человек, который вовлекает свои чувства в деятельность в духе преданности. In other words, to act with our mind, with our senses, with our intelligence is our natural state of existence. Другими словами, нам естественно занимать деятельностью свой ум, свои чувства и свой разум. But when we direct activities of our mind, our bodies, our words in the service of the Supreme. Но если мы занимаем деятельность своего тела, свой ум и свою речь в служении Верховному Господу, we get help. Тогда мы получаем поддержку с Его стороны. In Bhagavad-gita, Krishna says, Yoginam apisavesha madgatenantaratmana shravan bhajate yomam same yukta tamo mata. Кришна говорит в этом стихе Бхагавад-гиты, He says, of all yogis, of one who abides in me with great faith, что из всех видов йогов, тот, кто пребывает во мне с великой верой, worshiping in me in devotional service, и поклоняется мне в духе преданного служения, he's most intimately connected to me in yoga. Такой человек связан со мной с самыми прочными узами в йоге. And he's the highest of all. И он выше всех остальных. And when we think of yogis, we think of, you know, ascetics. Когда мы думаем о йогах, мы говорим, ну, обычно подразумеваем каких-то аскетов. Persons who sit in the hot summer sun and meditate. Мы представляем себе человека, который сидит под палящим солнцем и при этом безмятежно медитирует. Sometimes these yogis in India, they sit in circles of fire. Иногда эти йоги в Индии окружают себя кольцом из костров. Or they submerge themselves in water in the middle of the winter. Наоборот, зимой они погружают себя по самую шею в холодную ледяную воду. Perform very severe austerities in an attempt to detach themselves from the physical world. Совершают такие суровые, страшные аскезы в попытках разорвать свои узы с материальным миром. But Krishna says, the yogi, the highest yogi. И Кришна говорит, что из всех этих йогов, самым высшим йогом, из всех йогов, самым высшим, являются те, кто поклоняется мне с преданностью. И вот именно они наиболее тесно связаны со мной. Потому что йога означает связывать. И именно это является настоящим смыслом самого термина йога. Йога означает связь с Богом. So to connect with the Supreme means that when the connection is there. И вот связь означает, когда эта связь устанавливается со Всевышним. It's not a one-way connection. Это не односторонняя связь. When you're connected, there's also something on the other side you're connected to. Если вы с чем-то связаны, то с чем вы связаны, связано с вами, разумеется. And Krishna, who happens to be on the other side of that connection. И Кришна, который вдруг оказывается по ту сторону этой связи. He says, as you surrender to me, as you try to connect with me,
I'll connect with you. Кришна говорит, что если ты пытаешься, и насколько ты пытаешься связаться со мной, настолько я буду пытаться связываться с тобой. Not only that, и не только это. Кришна говорит, что те, кто пытаются все время медитировать на мою трансцендентную форму, кто постоянно думает обо мне, те, кто занимает свой ум и чувства в служении мне, все, что у них есть, я сохраняю лично. And whatever they lack, I'll give it to them. А что им не достает, я им сам лично приношу. How else are we going to get what we lack unless we get it from somebody else? How else can we get what we lack unless we get it from somebody else? А как иначе нам получить то, что нам не достает, если нам кто-то другой это даст? And Krishna says, I'll give it. И Кришна говорит, я сам дам. In other words, Prabhupada used to translate this verse to mean, Krishna says, if you take one step to me, I'll take 100 steps to you. Шрила Прабхупада переводил этот стих очень просто. Он говорил, что если Кришна говорит, если ты сделаешь один шаг по направлению ко мне, то я навстречу тебе сделаю 100 шагов. Because he's a person. Он же личность. And when he sees that somebody is endeavoring to do something for him, he's very pleased. Если Кришна видит, что кто-то пытается порадовать его чем-то и делает что-то для этого, Кришна очень доволен. Why is he pleased? Почему он доволен? Because he needs what we do for him? Что неужели ему не хватает того, что вот мы сейчас собираемся для него сделать? Is that why he's pleased? Поэтому он радуется так. Doesn't need anything we do for him. Он вообще ничего, ни в чем не нуждается. У него все есть. Ему не нужно то, что мы делаем для него. Bhagavad Gita, Krishna says, if one offers me a leaf, a flower, fruit and water with devotion, I'm very eager to accept it. Кришна говорит в Бхагавадгите, например, если человек предлагает мне с любовью и преданностью листок, цветок, плод или воду, то я очень рад принять это от него. Так что же он так рад принять от нас? Что, листок им? Сколько у нас листов вокруг? Листьев. И все принадлежат ему. И мы берем один листок, срываем и предлагаем Кришне. Говорит, Кришна, о, он все время мечтал об этом листке. What does he need a leaf for? Этого мне листка как раз не хватало. Зачем ему листок? Там у него, ему так уже принадлежат все безграничные количество листьев. Water? Вода ему нужна. Много воды. Ну, в некоторых местах, может быть, не так много воды. But that's our doing. We made that mess. Но на самом деле, это проблема с водой из-за нас, не из-за чего-либо еще. But actually, Krishna says, leaf, a flower, a fruit, a water, if you offer it with love, with devotion, I want it. И Кришна говорит, ну вот если ты предложишь мне листок, цветок, плод или воду с любовью и преданностью, то я с огромным желанием приму это от тебя. Now, does he want it because he needs it? Он что, хочет, потому что ему не хватает листьев, цветов, плодов и так далее? Нет. Why does he want it? А чего он хочет тогда? He wants it because he wants our love. Почему он хочет этих вещей от нас? Потому что хочет от нас любви. That's what he wants. Он хочет от нас любви, именно этого. But love means you do it to please the beloved. Но любовь – это такая вещь, когда вы своими действиями пытаетесь порадовать объект вашей любви. If you give Krishna a leaf and say, okay, Krishna, I gave you what you asked for. Если мы, например, даем Кришне листок и говорим, Кришна, вот ты заказывал листок, вот тебе листок. Now what are you going to give me? А что взамен мне дашь за листок? Is that love? Это любовь? That's business. Это бизнес. That's mercantile. Называется торговые отношения. Does Krishna need it? No. Кришне нужен листок? Нет. Can Krishna be forced to give something to us? А можно Кришну вынудить дать что-то нам в ответ на этот листок взамен? Now, Krishna, if you don't give me something for this leaf, I'm going to do something you're going to regret. Мы говорим, Кришна, вот я тебе даю листок, и ты должен мне за это дать вот то. Если не дашь, пеняй на себя. Can we say that to Krishna? Можем так сказать Кришне? What can we do that he'll regret? Что мы можем сделать, чтобы он потом пенял на себя? What he will regret is we do something that's going to harm ourselves. На самом деле, он будет сожалеть лишь о том, что мы делаем сейчас в этот момент то, что потом нам самим принесет очень много страданий. That's what he'll regret. Вот об этом он будет сожалеть, Кришна. He's not going to regret anything else. Ни о чем другом он сожалеть не собирается. Because he doesn't need anything. Потому что от нас ему ничего не нужно. And we can't do anything to cause him suffering. И мы не можем никаким образом причинить ему никакого малейшего страдания. So his regret is that we do something to harm ourselves. Поэтому единственное, о чем он сожалеет, Кришна, так о том, что мы такими
действиями причиняем вред самим себе. So Krishna wants our love. И Кришна хочет нашей любви. Doesn't want the leaf, flower, fruit, and water. Цветы, листья, плоды и вода ему не нужны. So he says that one who works in devotion. Поэтому он говорит, человек, который занимается деятельностью в духе преданности, такой человек – чистая душа. Такой человек, движимый духом преданности, задумывается лишь над одним вопросом – а что хочется Кришне? Что я могу сделать для Него? И что я могу сделать для Него просто потому, что я что-то хочу для Него сделать, и ни по какой другой причине. Просто я хочу что-то сделать для Него, и ничего больше. И вот человек, который думает таким образом, начинает понимать, что есть какая-то более высокая цель в жизни, чем просто заниматься удовлетворением своих собственных потребностей. That's the beginning of devotional service. Вот это начало преданного служения. Devotional service actually begins when one thinks, "Let me do something for him." Преданное служение как раз начинается с того момента, когда человек говорит: "Дай-ка я попытаюсь что-то сделать для него." Even we may not even know we're doing it for him. Более того, даже если мы не знаем, что мы делаем это для него. But Krishna knows everything. Но Кришна-то знает, для кого. Even if we don't even know we did something for him. И даже если мы не знаем, для кого мы это сделали. Still we benefit. Кришна знает, и мы получаем благо. Called Agyata Sukriti. Это называется Агьята Сукрити. We do something for him, we didn't even know we did it for him. Мы сделали что-то для Кришны, сами при этом не подразумевая, не понимая, что это было для него. Devotional service can begin from that point. И преданное служение может начаться с этого момента. Generally that's how our devotional service begins. Обычно так оно и начинается. We don't even know it's something, you know, like, who are these Hare Krishna people? Мы даже могли не знать, а кто эти кришнаиты? Что за люди? As soon as we say Krishna. Но как только мы говорим Кришна, Krishna is there in his name. Кришна там, в этом имени. Whatever way we think of Krishna, we do something for Krishna. If we do it, we come make some connection with Krishna. It begins. Как только мы начинаем думать о Кришне так или иначе, или делать что-то для Него так или иначе, наша связь с Кришной начинает устанавливаться. But because it begins, it means that still we have to strengthen the connection. Ну пусть она началась, но нам нужно по-прежнему работать над укреплением этой связи. It's very fragile in the beginning. Вначале эта связь очень хрупкая. Connection's not very strong. Не очень сильная связь. Sometimes we begin to doubt, well, I did something for Krishna, but I don't know if I can do much more than what I did. Иногда мы так и думаем в сомнениях, что я вот это для Кришны уже сделал, но не уверен, смогу ли сделать для него больше, чем вот то, что я сделал уже. I remember when I read Bhagavad Gita the first time. Первый раз, когда я прочитал Бхагавад-гиту, я помню. The philosophy was just struck me like anything. И философия really had a deep impression on me. Философия Бхагавад-гиты была просто ошеломляющая, она произвела на меня такое глубокое впечатление. Excuse me, Bhagavad-gita as it is. Бхагавад-гита как она есть, мы имеем в виду. But after I read it, I was thinking, I don't know if I'm ready for this. Но как только я прочитал Бхагавад-гиту как она есть, я понял, что к этому я еще не готов. And I put the book away in the bookshelf and I just tried to go about everything I was doing before. Я поставил книгу на книжную полку и попытался снова жить прежней жизнью, как раньше. I tried to forget that I had read Bhagavad Gita. Более того, я даже постарался забыть, что я прочитал эту книгу. Because I was thinking, the only way I'm gonna, you know, get some result is I'm gonna have to give more than I'm ready to give right now. И я потому что я понял, что единственный способ получить какой-то ощутимый результат от этой философии образа жизни, это посвятить. But I couldn't get it out of my mind. Но я не мог выбросить этой книги из головы. Changed my whole view of the world. Все мое мировоззрение поменялось полностью. And then I started thinking, doubting. How do I know that Srila Prabhupada and Krishna is just trying to pull the wool over my eyes and cheat me, fool me? Но потом я стал думать и сомневаться, а откуда мне известно о чистоте намерений Шрилы Прабхупады и Кришны? Может, они пытаются одурачить меня, засыпать мне пылью в глаза и просто обвести меня круг пальца. So many doubts. У меня было много разных сомнений. These doubts, you know, kept me. That's why Arjuna said, you know, he asked Krishna, please kill the demon of my doubts. Ведь такая же проблема была и у Арджуны. У него были сомнения, и он сказал Кришне: Кришна, убей демонов моих сомнений.
Because in order to make that connection strong, we have to have very strong faith, and we have to be free from doubt. Потому что для того, чтобы сделать эту связь более прочной, необходимо иметь очень прочную веру, а для этого необходимо избавиться от сомнений. That's why Krishna says, along in the middle of the Bhagavad Gita, he says, "Now hear from me, Arjuna, how you can touch, what is that? Perform devotional service, and mind and activities dedicated to me, you'll become free from all doubts." И поэтому в середине Бхагавадгиты Кришна говорит Арджуне: «Арджун, теперь услышь от меня, как можно, занимаясь деятельностью в преданном служении, посвящая ей свой ум и чувства, можно избавиться от всех сомнений». So, although our devotional service may begin, и поэтому, даже если наше преданное служение уже началось, making some contact with Krishna, doing something for Krishna by chanting his name, or doing something for his devotees, doing something for the movement, даже если наша связь уже установилась с Кришной, мы начали служить Ему тем или иным образом, повторяя Его имена, или думая про Него, делая что-то для Его преданных, или для движения преданных. Но мы должны сделать эту связь законченной, совершенной. И пока наша связь с Кришной не станет такой законченной, мы будем чувствовать сами некоторую неполноту в своей жизни. Такова природа нашего существования в материальном мире. Мы чувствуем себя неполными, неполноценными. Мы пытаемся восполнить или заполнить эту неполноценность, которую ощущаем различными предметами этого материального мира, надеясь, что мы тем самым сможем ощутить большую полноту. I need more wealth, I need more possessions. Мне нужно больше богатства, больше имущества. I need more friends. Больше друзей. I need more love. Больше любви. We feel incomplete. Мы все время чувствуем эту неполноту. Because we're not self-satisfied. Потому что мы не являемся самодостаточными. The nature of the soul is to be complete when it's connected to the complete whole. Потому что природа души испытывать полноту только когда душа обретает связь с верховным целым. Just as the nature of the hand is to feel complete when it's connected to the body. Так, например, рука чувствует свою полноценную полноценность, когда связана с телом. What is a complete hand unless it's connected to the body? Вообще не бывает в природе такой полноценной руки, пока эта рука не прикреплена к телу. What is its function? Какова функция руки? It's exactly the point Prabhupada is making here in the commentary. Именно в своем комментарии именно этот момент Шрила Прабхупада подчеркивает. All the limbs of the body they work for the benefit of the body by giving food to the stomach. Все части члены тела работают сообща ради блага тела, помещая пищу в желудок. Similarly, one who waters the root of the tree simultaneously nourishes all the leaves, the branches, and twigs. Точно так же, поливая корень дерева, человек автоматически обеспечивает водой все ветки и все листья на дереве. So one who works for Krishna, и точно так же человек, который работает для Кришны, is working for the highest cause. Действует ради высшей цели. Why? Почему? Because Krishna says, "Aham bija pratapita, I'm the seed-giving father of all living beings." Потому что Кришна говорит в Бхагавад-гите, что я являюсь отцом всех живых существ. When you do something to please Krishna, not only are you pleasing Krishna by your service. Когда вы удовлетворяете Кришну своим служением, то удовлетворенным оказывается не только Кришна. Но все остальные также становятся очень довольны тем служением, которое вы оказываете ему. Все получают благо от этого служения. Потому что Кришна связан со всеми без исключения. И самая удивительная вещь заключается в том, что когда мы делаем что-то, чтобы доставить удовольствие Кришне, не прилагая никаких отдельных или дополнительных усилий, мы испытываем счастье. Потому что Кришна его дает. Он источник всего наслаждения. И Кришна может обеспечить нас счастьем или наслаждением, превосходящим уровень наслаждения, который мы можем сами себе обеспечить в этом временном материальном мире. Вот это есть тот самый третий вид счастья, о котором мы говорили. Первый. Это счастье, которое возникает из-за соприкосновения чувств с объектами чувств, возникающие из грубого физического тела.
Relief from distress. Второй вид счастья – это счастье, которое берется от избавления от страданий. But the third happiness. Но третий вид счастья – Brahma Saukhyam, it's called. Оно называется Brahma Saukhyam. The third type of happiness is the happiness that derived from pleasing the Supreme. Оно возникает от удовлетворения и счастья, которое мы доставляем Всевышнему. Which is transcendental to material happiness. Это счастье трансцендентно по отношению к материальному счастью. And upon obtaining it, it gradually begins to continue forever. И обретя это счастье, человек не перестает его испытывать, оно продолжается вечно. It's real happiness. Это подлинное настоящее счастье. Krishna says, Vishaya vinivartate naraharasya dehina rasavajam rasopyasva param drishtvar nivartate. The embodied soul may restrict himself from sense enjoyment, even though the taste still remains. В этом стихе Кришна говорит, что обусловленное или воплощенное в теле живое существо может воздерживаться от объектов чувств, от чувственных удовольствий, но вкус к ним остается. But ceasing such engagements by experiencing a higher taste, he becomes fixed in consciousness. Но обретя высшее счастье, поэтому перестав заниматься более низкой деятельностью, низменными видами наслаждений, такой человек обретает полное удовлетворение. Why is the yogi, the devotee, the greatest yogi? Почему преданный является величайшим йоги? Why is the most powerful yogi? Почему он является самым могущественным йогом? Because Krishna helps him to control his senses. Потому что Кришна помогает ему контролировать свои чувства. Krishna helps him to control his senses by giving him a pleasure so far greater than the temporary pleasures of this world that one never thinks of the pleasures of this world. Кришна помогает ему контролировать свои чувства или обуздывать свои чувства, давая ему то счастье, которое на фоне которого тускнеет любое наслаждение материального мира, и поэтому Кришна преданный естественным образом обуздывает свои чувства и ум. We can struggle on our own. Мы можем прилагать свои собственные усилия и сражаться изо всех сил сами. Finding some mechanical process to control our mind and senses. Мы можем сражаться за обуздывание своих чувств и ума, изобретая какие-то механические способы для этого. But Krishna is so attractive. Но Кришна так привлекателен. That he gives our mind and senses a superior engagement. Что он дает нашим чувствам и уму занятие гораздо более высокого порядка. Something better to do. Что-то гораздо более лучшее и привлекательное. It's like Srila Prabhupada used to give the example. Как Прабхупада приводил пример. About young children who like to play with knives. Он приводил пример с детьми, которым нравится играть с ножами. I don't know if any of you ever had any young children like that. Не знаю. Hope you don't. У кого-нибудь были у вас такие дети, которым нравилось с ножами играть? Надеюсь, что нет. Dangerous. Это очень опасная игра. Somebody who child likes to play with a knife. Если дети начинают играть с ножами, это очень опасно для детей. Actually, when I was a child, I used to have knives. Когда я был маленьким мальчиком, у меня были ножи. And I still have a scar from my when I was playing with one once, cutting some wood in the wrong direction. И у меня остались шрамы на руках от моих игр с ножами. Я как-то пытался дерево строгать в неправильном направлении. So, Prabhupada says, if a child likes to play with knives, it's dangerous. Прабхупада говорит, что когда ребенок играет с ножами, это очень опасная игра. But if you try to take the knife away from the child, it's more dangerous. Но попытайтесь забрать нож у ребенка, еще более опасно. Why? Почему? Because the child will resist. Потому что он сопротивляется вам. Child wants the knife. Он хочет нож. You try to take the knife away from the child. Если вы пытаетесь выхватить нож из рук ребенка, то ребенок вцепляется в этот нож, и забирать его у ребенка становится еще более опасно для ребенка. So what does the parent do? И что же делает тогда отец? Parent just gives the child a very wonderful, colorful toy. Отец или мать дают ребенку прекрасную, красивую игрушку, которая раскрашена разными красками. And to grab the toy, the child has to drop the knife. И для того, чтобы взять в руки эту игрушку, ребенку приходится выпустить из рук нож. So Prabhupada uses that example that that's what Krishna is doing with us. И Прабхупада приводит такой пример. Он говорит, что именно это делает Кришна с нами. We're playing with knives. Мы играем с ножами. Very dangerous business. Очень опасные игры. We're implicating ourselves in so many different types of future suffering. И мы подвергаем себя, обрекаем себя на различные виды страданий в будущем. And Krishna is very kind. Кришна очень добр. He's not trying to take these things away from us. Он не пытается забрать у нас вначале все то, чем мы играем. He's saying, here. А здесь он говорит. Take something better. Возьми что-то получше. This is something better. Вот, смотри, тебе гораздо более лучший объект для игр. Возьми это. Actually, Prabhupada explains that Krishna,
He does that, but in a different form. И Прабхупада объясняет, что Кришна, у него особый стиль, как дать нам замену опасным играм. He does that in his form of Chaitanya Mahaprabhu. Он приходит в особой облике для того, чтобы дать нам лучшее занятие, альтернативу нашим играм. Он приходит как Господь Чайтанья Махапрабху. He says because Krishna, when Krishna appeared, he told Arjuna at the end of Bhagavad Gita, abandon all varieties of religion and surrender to me. Потому что в конце Бхагавад Гиты Кришна сказал Арджуне: оставь все виды религии, просто предайся мне. So Krishna is saying, first you have to surrender. Другими словами, Кришна говорит: вначале предайся. And then I'll deliver you from all sinful reactions. А потом я тебя избавлю от всех грехов. So Krishna is setting a certain condition. Другими словами, Кришна выдвигает определенные условия. But Lord Chaitanya appeared later. Но Господь Чайтанья пришел потом, после Кришны. And he's Krishna himself. Хотя он является самим Кришной. But the most merciful manifestation of Krishna. Самое милостивое проявление Кришны. And what did Lord Chaitanya do? И что сделал Господь Чайтанья? Lord Chaitanya, instead of saying, first you surrender. Вместо того, чтобы говорить, вначале предайся мне. He said, take. Господь Чайтанья говорит: возьми. Just take. Возьми вот это. Просто. Take this holy name. Возьми святое имя, например. Chant this holy name. Повторяй святое имя. Worship me with faith. Поклоняйся мне с верой. So Lord Chaitanya actually gave even before we did anything. Другими словами, Господь Чайтанья дал нам что-то, прежде чем мы вообще что-то сделали сами со своей стороны. No qualification. Никаких условий, никакой квалификации с нашей стороны не требовалось. It's not that because we performed austerities and penances for 50,000 years in previous lives that all of a sudden we've come to Krishna consciousness. Не нужно думать, что мы пришли в сознание Кришны, потому что так внезапно пришли, потому что мы 50 тысяч лет в прошлых жизнях занимались аскезами, медитацией и прочими тапасами. That's not our qualification. Нет, наша квалификация или заслуги наши заключаются вовсе не в этом. The qualification is that we're fallen. Заслуга наша в том, что мы очень падшие. We can't do it alone. И мы вообще ничего не можем делать. We don't. We're short-lived, quarrelsome, lazy, misguided, always disturbed. Мы очень мало живем, очень короткие жизни у нас, очень ленивые, постоянно обеспокоенные чем-то, постоянно ссоримся друг с другом и очень неудачливые. And Chaitanya Mahaprabhu came and said, in this age of Kali, the age of quarrel. И Господь Чайтанья пришел и сказал: вот этот век Кали, этот век ссоры, вражды. And before we did anything. Даже прежде чем мы что-то сделали со своей стороны. We do anything to qualify for that. Мы вообще ничего не сделали со своей стороны, чтобы заслужить такую милость. Take. Он сказал: просто возьмите. Take this holy name. Chant this holy name. Возьмите вот это святое имя, повторяйте его. Just try chanting. Просто попытайтесь повторять. И каждый, кто повторяет хотя бы с небольшой верой, он может вступить на путь преданного служения. И им помогает само Святое Имя. Они получают силу Святого Имени. Они получают и обретают веру из повторения Святых Имен. Anyone who simply takes this holy name and sincerely chants with a little faith will see that their faith will grow and increase. Каждый, кто принимает этот процесс повторения святых имен и повторяет именно хотя бы с небольшой верой, убедится сам в том, что его вера постепенно будет расти все больше и больше. Krishna helps us to control our mind and senses by appearing in this form of Chaitanya Mahaprabhu. И Кришна сам помогает нам обуздывать наши ум и чувства, являясь в образе Господа Чайтаньи Махапрабху. And he gave us an activity that is very easy. И дал нам способ деятельности, который очень прост. Kevala Ananda Kanda. It's joyfully performed. Его описывают как Kevala Ananda Kanda, что означает, что заниматься этим методом очень приятно. It's not very difficult to do. Вообще не сложно. Prabhupada used to say even a child can do it. Прабхупада говорил, что даже ребенку доступен этот метод. Anyone can chant the holy name. Каждый может петь это имена. There's no qualification, previous qualification required. И не нужно для этого обладать какими-то заслугами в прошлом. And when one actually begins to chant the holy name of the Lord sincerely. И когда человек начинает по-настоящему искренне повторять эти имена, the Lord is very pleased. Господь становится очень доволен им. In this age of Kali, the Lord is worshipped and served by chanting His name. В этот век Кали Господу поклоняются, ему служат, повторяя его имена. It's stated that intelligent persons in this age of Kali they worship the Supreme Lord who has appeared in a golden complexion, who is always surrounded by His associates. В этом стихе говорится, что в одном стихе Бхагаватам говорится, что разумные люди в этот век поклоняются Господу, явившемуся в золотистом облике и окруженным Его спутниками, повторяя Его имена. He's always chanting
the names of the Supreme. И сам он всегда повторял святые имена Господа. That is the symptom of an intelligent person in the age of Kali. И вот это признак разумного человека, живущего в век Кали. And when the Lord is pleased, и когда человек доволен, когда Господь доволен человеком, we get pleasure. Мы обретаем сами удовлетворение. We get happiness. Мы получаем, обретаем счастье. It comes. That's how we get help from the Supreme. Они приходят сами, и именно в этом заключается помощь и поддержка со стороны Господа. Then to control the mind and the senses, it becomes much easier. И тогда становится гораздо легче обуздывать свои умы и чувства. And therefore Krishna says, the embodied soul may restrict himself from enjoyment, but the taste remains. But when he experiences a higher taste, he gets fixed in consciousness. Поэтому Кришна говорит, что человек, обусловленный живое существо, может воздерживаться от чувственных наслаждений, однако вкус в нем остается. Но стоит ему испытать высший вкус, он обретает устойчивость и постоянство в своем сознании. So anyone who chants Krishna's names for Krishna's pleasure. Поэтому каждый, кто повторяет имена Господа Кришны ради удовлетворения Кришны. That is how we should be thinking. He's pleased. Let me chant for his pleasure. Каждый должен повторять имена для его удовлетворения, и мы так должны думать, поскольку ему нравится, когда мы повторяем святые имена, буду я повторять святые имена. That is devotional service. Это называется преданным служением. It is a very powerful process in this age. Это очень могущественный процесс в этот век Кали. That's what helps us to control our mind and senses and to think of others' welfare. Именно это помогает нам обуздывать свои собственные умы и чувства и жить мыслями о благе других. Because how can we think of others' welfare if we only think of ourselves? Как же мы можем думать о благе других, если мы заняты только мыслями о самих себе? If we can't control our mind and our senses, then any time we interact with others, we'll be thinking about what we can get from them. Если мы не управляем своим умом и чувствами, то каждый раз, когда мы встречаемся с другими людьми, общаемся с ними, единственное, о чем мы будем думать в таком общении, это о нашей личной выгоде. How can we think of them? И как мы можем думать о других, если мы будем думать только о себе? Только бескорыстный человек может думать о благе других. И человек, который бескорыстен, кто такой бескорыстный человек? Тот, который черпает удовлетворение в самом себе. Ему ничего и ни от кого не нужно. И он видит каждого связанным с Кришной. No, they're meant for my pleasure. Я не думаю, что люди предназначены для моего удовольствия. No, everyone is connected to Krishna. Нет. Everyone is meant for Krishna's pleasure. Все связаны с Кришной, все предназначены для того, чтобы радовать Его. Let me help them remember Krishna. Так, позвольте мне помочь им вспомнить о Кришне. Let me help them serve Krishna. Я хочу помочь им служить Кришне. Ishupanishad says, one who sees all living entities as spiritual sparks and quality one with the Lord, he becomes a true knower of things. Выше Панишат говорится, что человек, который видит все живые существа как духовные искры, качественные, единые, идентичные Господу, именно такой человек по-настоящему видит вещи такими, какие они есть. Или такого человека не может быть причин ни для иллюзий, ни для беспокойств. Он все живые существа видит принадлежащими Верховному Господу. Therefore, he sees everyone with equal vision. И именно поэтому он видит всех равным видением. He doesn't think, oh, this person is my friend because he does this for me. Он не думает, это мой друг, он меня ублажает. This person is my enemy. А это мой враг. Because he doesn't do this for me. Потому что он не ублажает меня. He doesn't give me pleasure. И он не доставляет мне удовлетворения. This is the life of duality. Вот это является жизнью в двойственности. But the vision of a devotee. Но видение преданного другое. Is he transcends all these external designations and sees everyone as a spiritual soul. Он поднимается над этими условными разделениями людей и видит каждое живое существо как духовную душу. He doesn't try to feel more complete by trying to get others to serve him. Он не пытается восполнить свою неполноту, заставляя других людей служить себе. He's already complete. Он уже обрел полноту. He's self-satisfied. Он полностью удовлетворен. Because Krishna is satisfying all his necessities. Потому что Кришна берет на себя удовлетворение всех его потребностей. Krishna is personally helping him, giving him everything he needs. Кришна лично помогает ему и дает ему все то, в чем такой преданный может нуждаться. Krishna says, Devsam satatam yuktanam bhajatam pritipurvakam. To those who are always endeavoring and worship me with love, I give him everything he needs to come to me. Кришна говорит в этом стихе, что людям, которые постоянно заняты служением мне, с любовью, я даю понимание, при помощи которого они могут прийти ко мне. This is connecting with the Supreme. Вот это и есть связь с Всевышним. It's not just one way. Это не односторонняя связь.
It's not that we just do everything for him and then Krishna's not ungrateful. И это не значит, что какая-то дорога с односторонним движением, мы делаем все для Кришны, но Кришна настолько неблагодарен, что вообще не обращает никакого внимания на то, что мы делаем для Него. Нет, Кришна никогда не отвечает ни благодарностью на какое-либо служение, оказанное Ему. Даже самое незначительное служение, оказанное Кришне, Кришна никогда не забывает. Мы можем забыть. Someone else may forget. И другие могут забыть. But Krishna's right there in the heart. Но Кришна находится прямо в сердце. He never forgets even the smallest service rendered. И он никогда не забывает даже самое маленькое служение, оказанное ему. He says, I know everything past, I know everything in the present, and all things that yet to come. Он говорит, что я знаю обо всем, прошлом, настоящем и будущем. He tells Arjuna in the Bhagavad Gita, he says, you have forgotten because you've taken many, many births. И он говорит Арджуне в Бхагавад-гите, ты Арджуна забыл, потому что ты прошел через множество рождений. Мы прошли с тобой, Арджуна, через множество рождений, ты все их забыл, а я все помню. Кришна никогда не забывает. Другие могут забыть, но не Кришна. И даже секунда, проведенная в служении Ему, помнится Кришне всегда. In the Bhagavatam, it is stated, в Бхагаватам говорится, that anyone who serves Krishna even for a moment, что человек, который служит Кришне даже мгновение, he may fall from his position due to being in an immature stage. Он может упасть со своего положения в преданном служении из-за незрелости. But he never becomes a fruitive worker again. Но он никогда не отдастся материальной деятельности ради плодов. Because anyone who has once tasted one drop of nectar from Krishna's lotus feet will never be able to forget that ecstasy. Никогда не вернется снова к такой деятельности, потому что человек, который попробовал хотя бы каплю удовлетворения и счастья с нектара со стоп Кришны, никогда не забудет и всегда будет стремиться к этому чувству снова и снова. Narada Muni says, my dear Vyas, even though a devotee of Lord Krishna may sometimes fall down, Narada Muni говорит, дорогой Вьясадев, даже если преданный Кришна иногда падает по той или иной причине, never be able to forget that ecstasy. Он никогда не сможет забыть этот экстаз. His gain is eternal. И его цель, вернее, его обретение вечно. That is the benefit of serving Krishna. Вот это благо служения Кришне. Bhagavad Gita Krishna also says, in this endeavor there's no loss or diminution, and just a little advancement on this path will protect one from the most dangerous type of fear. Bhagavad Gita Krishna также говорит, что на этом пути не бывает потерь, и даже небольшое продвижение по этому пути сохраняет, хранит человека от величайших страхов и рисков. Even one moment's service of Krishna, the benefit is never lost. Даже одно мгновение, проведенное в служении Кришне, дарует человеку благо, которое никогда не утратится. But even if we perfectly fulfill all our other occupational duties without devotion, но с другой стороны, если мы будем совершенным образом исполнять все свои иные обязанности, но не заниматься при этом преданным служением, there's no real gain. Никакого подлинного блага мы от этого не получим. That is the value of devotional service. В этом ценность преданного служения. Therefore, Krishna is never ungrateful for any service rendered. Именно поэтому Кришна никогда не отвечает неблагодарностью на какое-либо даже самое незначительное служение, оказанное ему. What to speak of those who actually serve Krishna with faith and love and devotion? Что же говорить о тех, кто служит Кришне с любовью, преданностью и верой? Кришна никогда не забудет такое служение. He'll never let his devotee go. И никогда не отпустит таких преданных. Srila Prabhupada says that such a devotee for Krishna is just like a very valuable jewel. Прабхупада говорит, что такой преданный для Кришны, как очень драгоценный камень. Например, в ваших руках оказывается драгоценный камень, очень-очень дорогой. Вы знаете, что он очень много стоит. When you're walking through the street, если вы идете с этим камнем в руке по улице, you hold it very tight. Что вы делаете? Вы очень крепко сжимаете его в своей руке. Because you know its value. Вы знаете его ценность. You don't want to lose it. Вы не хотите его потерять. Krishna says that anyone who renders a little service to me. И Кришна говорит, что каждого, кто хотя бы небольшое служение оказывает мне, я держу очень крепко, как вот этот драгоценный камень. Krishna holds him very tightly. Кришна держит его очень крепко в своей руке. He helps that devotee. И помогает этому преданному. Protects. Он защищает его. Even if he falls. Даже если такой преданный падает. He never loses whatever he benefits. Такой преданный никогда не потеряет того блага, которое он уже обрел. That is the benefit of devotion. Вот это благо преданного служения. And that's what brings real happiness. И вот это дает настоящее счастье. Which not only satisfies us in this life,
Счастье, которое удовлетворяет нас полностью не только в этой жизни, но которое остается с нами навсегда. И разумный человек пытается найти решение проблемам жизни, ища вот такое счастье. Это послание Бхагавад-гиты. Это учение Шримад-Бхагавата. And even though you might say, well, I'm still looking for happiness, so therefore it's still some motivation. Если даже мы признаемся самим себе, что мы ищем какого-то счастья, и нами движет какой-то личный мотив. But Krishna says, Bhagavatam says, akama savakamava moksha kama udaradi ti vena bhakti yogina yajita purusha param. Whether one has no material desires. В этом стихе Бхагаватам говорится, что даже если у человека нет никаких материальных желаний, whether he's filled with material desires, или напротив, если человек полон материальных желаний, or whether he's desiring liberation, или если человек стремится к личному спасению, one who has broader intelligence must by all means worship Krishna. Такой человек с широким взглядом на жизнь, с широким разумом должен поклоняться Кришне. Why? Почему? Because as soon as one does something for Krishna, потому что как только человек делает что-то для Кришны, Krishna, who is the supreme pure, Кришна, который является самым чистым из всех, He purifies even the most impure place. Очищает даже самое нечистое место. Even though we may have impure motives, даже если в нашем сердце находятся нечистые мотивы, Krishna will purify. Кришна очистит эти мотивы. Just like the sun can purify impure place by its ultraviolet rays. Как, например, солнце своими ультрафиолетовыми лучами может очистить даже самое грязное место. The sun doesn't get contaminated. И при этом само солнце не оскверняется этой грязью. Similarly, Krishna is completely pure. Точно так же Кришна совершенно чист. Krishna, even if we have desires, даже если у нас есть какие-то нечистые желания, Кришна их очистит. It's like Srila Prabhupada gives the example, like if you take an iron rod and put it into the fire. Шрила Прабхупада приводит пример с железным прутом, который мы помещаем в огонь. It's iron. Это железо. But if you put it in fire, но если вы раскаляете этот прут в огне, it becomes hot, just like fire. Оно раскаляется, это железо, становится здесь, оно начинает действовать как огонь. The longer it's in the association of fire, the more it becomes like fire. И чем дольше оно остается в огне, тем больше оно становится подобным огню. Similarly, Krishna's name is completely pure. Точно так же имя Кришны совершенно чисто. And if we associate with Krishna's name, если мы будем общаться с именем Кришны, we become pure. Мы становимся чистыми сами. That is the value of serving Krishna through chanting his name in this age. В этом ценность служения Кришне, повторяя Его святые имена в этот век. Если человек продолжает служить Кришне, просто повторяя Его святые имена с верой, его преданность будет расти. И человек будет чувствовать все больше и больше свою связь с Верховным Господом. И такой человек будет в состоянии думать про благо других. Он будет другом всем. That is what Krishna says. Именно об этом говорит Кришна здесь. One who works in devotion, тот, кто действует в духе преданности, who is a pure soul, человек, который является чистой душой, controls his mind and senses, тот, кто подчиняет себе свой ум и чувства, is dear to everyone, очень дорог всем. And everyone is dear to him. И все дороги ему. Though always working, such a man is never entangled. Хотя такой человек всегда поглощен деятельностью, он никогда не бывает связан ее последствиями. I think I've spoken long enough. Thank you very much. Большое спасибо вам. Похоже, я уже довольно долго говорю. Вопросы на этом листке. Один из них зачеркнут, другой оставлен под номером 1 и 2. Какой из них прочитать? То есть непонятно, тот вопрос второй остался в силе или его уже не нужно? Первый. Нет. Первый, да?
Вопрос, если как мы можем, не обладая любовью к Кришне, удовлетворить его, совершить акету сокрытия, ведь Кришна принимает только любовь. Yes, it's true. Krishna doesn't accept anything unless there's love. Да, это правда. Кришна не принимает ничего, если это что-то не сопровождается любовью. And therefore, if we don't have sufficient love, поэтому если нам не хватает любви к нему, then we can't get his attention. Мы не можем привлечь к себе его внимание. In fact, I oftentimes quote a verse also spoken by Prahlada. И в этой связи я часто цитирую стих, тоже произнесенный Прохладой. He's speaking to his classmates. Он обращается к своим одноклассникам. He says, "My dear friends." Он говорит: "Дорогие друзья." You cannot please the supreme personality of Godhead, even if you become an expert Brahmin. Вы не сможете удовлетворить верховную личность Бога, даже если вы станете совершенными брахманами, advanced in etiquette or vast learning, которые будут безупречно вести себя и иметь обширные познания. Nor by austerities, невозможно удовлетворить его аскезами, accepting vows, невозможно удовлетворить его обетами, которые вы даете, great sacrifices, или совершать великие жертвоприношения, chastity, невозможно удовлетворить его целомудрием. None of these things will awaken the pleasure of the Lord. Ни одно из этих качеств или достоинств не привлекает внимание Господа. The Lord is pleased only when one has unflinching, unalloyed devotion to Him. Господь доволен только, когда мы проявляем постоянную, чистую и непрерывную преданность Ему. And without sincere devotional service, everything else is simply a show. Без такой искренней преданности все остальное является просто шоу. So Prahlada is saying that without devotion, Krishna is not looking. Прохлада Махарадж другими словами говорит, что если у нас нет преданности, то Кришна на вас даже не посмотрит. We can't even get his attention. Даже внимание его не привлечь к себе. Wave our hands, look at me. Махать руками, посмотри на меня. Я вот для тебя тут машу руками. But he's not even looking. Но он не смотрит. So how do you get Krishna's attention if he's not even looking? Как же мы можем привлечь внимание, если на нас даже не смотрит? You have to look where he's looking. You have to look to where he is looking. Мы должны смотреть туда, на что смотрит Кришна. Обратить внимание, на что он сам смотрит. If you look to where he's looking, then you get his attention. Если вы проследите взгляд Кришны, на что он смотрит, вот там вы сможете найти объект его внимания и привлечь его внимание также. Even though he's not looking at you. Даже если на вас не смотрит. So, where does Krishna look? И куда смотрит Кришна? He's looking to those who have devotion. На тех, кто имеет преданность ему. In many places, Krishna says that in Bhagavad Gita, the one who sees me everywhere and sees everything in me, I am never lost to him, nor is he ever lost to me. В Бхагавад Гите Кришна говорит, и в других многих других местах он говорит, что те, кто видят меня во всем и всего мне, для них я никогда не потерян, и они также никогда не потеряны для меня. Krishna says, I'm always looking at one who always sees me everywhere. Кришна говорит, я всегда смотрю на тех, кто видит меня повсюду. I'm looking at my devotees. Я смотрю на своих преданных. Those who have devotion. Тех, у кого есть преданность. So, even if unknowingly we do something for Krishna's devotee. Поэтому даже если мы неосознанно совершаем что-то для преданного Кришны, Krishna will notice. Кришна это заметит. Oh, look what he did for my devotee. О, посмотри, что он сделал для моего преданного. Oh, he's very dear to me. Вот, он очень дорог мне стал. Because he did this for my devotee. Потому что сделал это для моего преданного. And our understanding is that. That is what attracts Krishna's attention. И в соответствии с нашим пониманием, это есть то, что привлекает внимание Кришны. And when we attract Krishna's attention by doing something for his devotee, если мы привлекаем внимание Кришны, делая что-то для его преданного, then the result is that Krishna then considers us. What is our potential for devotional service? В результате Кришна обращает внимание и на нас, и на наш потенциал или способности к преданному служению. And as we said before, one who takes Krishna says, one who takes one step to me, I take 10 steps to him, 100 steps to him. Как мы уже сказали, если мы делаем один шаг по направлению к Кришне, Кришна навстречу нам делает 100, 10 или 100 шагов. One has to be very careful. Нужно быть очень осмотрительным. Because although we can get Krishna's attention by doing some service to his for his devotee. Потому что мы можем привлечь внимание к Кришне, совершив какое-то служение его преданному. We can also get Krishna's attention by offending his devotee. Но мы также можем привлечь внимание Кришны, оскорбляя его преданного. And therefore, it's very dangerous. Поэтому это опасно. That yes, we can benefit by serving a devotee, but if we offend a devotee, Krishna doesn't like that.
Да, мы можем получить благо, служа преданному, но если мы оскорбляем преданного, то Кришне это очень и очень не нравится. Krishna doesn't take offense himself. Кришна не воспринимает оскорбление в свой адрес. But because his devotee knows no one but him. Но его преданный не знает никого, кроме себя, кроме, прошу прощения, Кришны. Krishna thinks my devotee doesn't depend on anyone. И Кришна думает, что если мой преданный ни на кого больше не полагается, кроме как на меня, my devotee is not even taking offense. Мой преданный не воспринимает оскорбление на свой счет. He's so humble. Он такой смиренный. Just like there's a verse in the first canto of the Bhagavatam. Как есть стих в первой песне Бхагавата. Describes Parikshit Maharaj, a great devotee. Этот стих описывает качество Махараджа Парикшита, великого вайшнава. Тараскрита випалабда кшапта кшипта хатахапи наситтатпати пурванти татбхакта кавайопихи. Which verse describes the devotees of the Lord as so forbearing. В этом стихе говорится, что преданные Господу настолько терпеливы, that even if they're cheated, что даже если их обманывают, cursed, если их проклинают, neglected, если ими пренебрегают, disturbed, если их беспокоят, insulted, оскорбляют, or even killed, или даже убивают, they're never inclined to avenge themselves. Они никогда не хотят мстить за это. That's the quality of a devotee. Это качество преданного. Devotee, he's, and that was the nature of Parikshit Maharaj. И вот такова же была природа Парикшита. He was offended by a young boy Шринги. Его оскорбил маленький мальчик Шринги. Then Шринги cursed him. На самом деле Шринги проклял Парикшита. It's a long story. Это длинная история. I don't think I won't go into the whole story. Я не расскажу всю историю вам сейчас. But the point is that's the characteristic of a devotee. Но суть в том, что это качество, отличительная характеристика преданного. So, because a devotee only thinks of Krishna. Потому что преданный думает только о Кришне. Devotee only depends on Krishna. И преданный только от Кришны и зависит. Therefore, the Krishna thinks, if he does this to my devotee, I have to protect my devotee. И поэтому Кришна думает, что если вот этот человек так поступает по отношению к моему преданному, а преданный зависит только от меня, то я должен защитить моего преданного. Just like the well-known story of Maharaj Ambarish. История про Махараджа Амбаришу. Очень известная история. Offended by Durvasa Muni. Его оскорбил Дурваса Муни. And because he was, and Durvasa Muni offended Maharaj Ambarish, Krishna invoked his Sudarshan Chakra to punish him. Поскольку Дурваса оскорбил Махараджа Амбариша, Кришна призвал свою Сударшана Чакру, чтобы наказать обидчика. And Durvasa Muni tried to avoid being punished. И Дурваса Муни пытался избежать наказания. He went to Lord Brahma for protection. Brahma said, "I can't help you." Он обратился за защитой к Господу Брахме. Брахма сказал, я не смогу тебе помочь. Went to Lord Shiva. Он пришел к Господу Шиве. Shiva said, I can't do anything to help. This is invoked by Vishnu. Шива сказал, я не могу ничего здесь сделать, потому что это оружие Вишну, и я здесь не могу, бессилен. He went to Lord Vishnu. И затем он направился к Господу Вишну. And Vishnu said, I can't do anything either. И Вишну сказал, я ничего не могу сделать. And Durvasa Muni says, what do you mean you can't do anything? И Дурваса сказал, что ты имеешь в виду, когда ты говоришь, что ты не можешь ничего сделать? You invoked the chakra. You can certainly bring it back. Это же твоя чакра, ты ее послал, ты можешь ее забрать обратно. And Lord Vishnu said, I'm not under control. I can't control myself. И Вишна сказал, я не могу себя контролировать. I'm completely under the control of my devotee. Я не держу себя в руках, я нахожусь в руках моих преданных целиком. And Durvasa Muni says, but look at me, I'm suffering and I'm coming and taking shelter of you. Think about my suffering. Durvasa Muni сказал, да, но я же к тебе обращаюсь за помощью. Подумай обо мне, о моих страданиях, о моем горе. And Lord Vishnu said, how can I think about your suffering when I don't even have a mind to think about your suffering? И Вишна говорит, я как я могу думать о твоих страданиях, если у меня даже ума нет, чтобы думать о твоих страданиях? I don't even have a heart to think about your suffering. У меня даже нет сердца, чтобы думать о твоих страданиях и сопереживать тебе. And Durvasa says, what do you mean you don't have a mind and a heart? И Дурваса говорит, что ты имеешь в виду? Как ты не можешь не иметь сердца и можешь не иметь ума? And he says, because Ambarish Maharaj has it. Потому что они все, оба, и ум, и сердце, ум Амбариша Махараджа. He always serves me, because he doesn't want anything. Потому что он служит мне, ничего не желая за свое служение. And I always say to him, please let me do something for you. Я все время говорю ему, пожалуйста, позволь мне сделать что-то для тебя. And my devotee always says, I don't want anything. А мой преданный говорит, я ничего не хочу. And I say, please let me give you something. Я говорю, что пожалуйста, сделай, возьми что-то от меня. And my devotee says, I just want to serve you. I don't want anything. Позволь мне что-нибудь сделать для тебя. Он говорит, я не хочу ничего, просто позволь мне служить тебе. So Krishna says, I want to give you something. Let me give you something. Кришна говорит, ну все-таки, позволь мне что-то тебе дать. I don't want anything. Я не хочу ничего, говорит преданный. So Krishna says,
he says to Durvasa Muni, he says, I still have to give him something. Но я все-таки должен что-то дать ему. Я в долгу перед ним, говорит Кришна Дурвасе Муни. But what's going to be valuable for him? Но что для такого преданного может быть ценным? I can't give him wealth. He doesn't want it. Из того, что я могу дать, я же не могу ему предложить какое-то богатство. Он его не хочет. I can't give him power. He doesn't want it. И сила, власти не хочет. So I have to give him something which is most valuable that I have. That he wants, that he would like, he would accept. И поэтому я даю ему самое-самое ценное, что он наверняка примет. So I gave him my heart. Я даю ему свое сердце. Вот я ему дал свое сердце. Амбарише. You want my heart? Хочешь, чтобы я как-то проявил тебе сердечную теплоту, Дурваса? He's got it. Вот сердце у него. You go there. Иди к нему. He'll forgive you. И он тебя простит. He has my heart. Потому что у него мое сердце. That's Krishna. Вот это Кришна. He gives his heart to his devotee. Он отдает свое сердце своим преданным. So, if we do something for his devotee, how much will get his attention? То-то для его преданного, то на какое внимание можем рассчитывать, Кришна, безраздельное? We do something to offend his devotee. Но если мы оскорбляем преданного каким-то образом, we have to go back to the devotee and get his forgiveness. Мы должны вернуться к этому преданному, попросить прощения у него. So, even though we may not have love. И даже если у нас нет любви, if we simply serve Krishna's devotee, если мы просто служим преданным Кришне, with a little faith, and even unknowingly, с небольшой верой или даже неосознанно служим ему, our devotional service can begin. Наше преданное служение может начаться с этого момента. Krishna will take notice. Кришна заметит его. I'm going to have a kirtan. Is that okay? Можно сейчас киртан провести? Позволите? Вы уже пару часов сидите непрерывно. Maybe you'd like to stand up. Хотите, например, встать и устроить киртан стоя? Хорошо, будет киртан сейчас. Вопросы на этом листке. Один из них зачеркнут, другой оставлен. Под номером 1 и 2. Какой из них прочитать? То есть непонятно, тот вопрос второй остался в силе или его уже не нужно? Первый. Первый, да? Вопрос, если как мы можем, не обладая любовью к Кришне, удовлетворить его, совершить агьяту сокрити, ведь Кришна принимает только любовь. Yes, it's true. Krishna doesn't accept anything unless there's love. Да, это правда. Кришна не принимает ничего, если это что-то не сопровождается любовью. And therefore, if we don't have sufficient love, поэтому если нам не хватает любви к нему, then we can't get his attention. Мы не можем привлечь к себе его внимание. In fact, I oftentimes quote a verse also spoken by Prahlad. И в этой связи я часто цитирую стих, тоже произнесенный Прохладой. He's speaking to his classmates. Он обращается к своим одноклассникам. He says, my dear friends, он говорит, дорогие друзья, you cannot please the supreme personality of Godhead, even if you become an expert Brahmin. Вы не сможете удовлетворить Верховную Личность Бога, даже если вы станете совершенными брахманами, advanced in etiquette or vast learning, которые будут безупречно вести себя и иметь обширные познания. Nor by austerities, невозможно удовлетворить его аскезами, accepting vows, невозможно удовлетворить его обетами, которые вы даете, great sacrifices, или совершать великие жертвоприношения, chastity, невозможно удовлетворить его целомудрием. None of these things will awaken the pleasure of the Lord. Ни одно из этих качеств или достоинств не привлекает внимание Господа.
The Lord is pleased only when one has unflinching, unalloyed devotion to Him. Господь доволен только когда мы проявляем постоянную, чистую и непрерывную преданность Ему. And without sincere devotional service, everything else is simply a show. Без такой искренней преданности все остальное является просто шоу. So Prahlad is saying that without devotion, Krishna is not looking. Прохлада Махарадж другими словами говорит, что если у нас нет преданности, то Кришна на вас даже не посмотрит. We can't even get his attention. Даже внимание его не привлечь к себе. Wave our hands, look at me. Махать руками, посмотри на меня. Я вот для тебя тут машу руками. But he's not even looking. Но он не смотрит. So how do you get Krishna's attention if he's not even looking? Как же мы можем привлечь внимание, если на нас даже не смотрит? You have to look where he's looking. You have to look to where he is looking. Мы должны смотреть туда, на что смотрит Кришна. Обратить внимание, на что он сам смотрит. If you look to where he's looking, then you get his attention. Если вы проследите взгляд Кришны, на что он смотрит, вот там вы сможете найти объект его внимания и привлечь его внимание также. Even though he's not looking at you. Даже если на вас не смотрит. So, where does Krishna look? И куда смотрит Кришна? He's looking to those who have devotion. На тех, кто имеет преданность ему. In many places, Krishna says that in Bhagavad Gita, the one who sees me everywhere and sees everything in me, I am never lost to him, nor is he ever lost to me. Bhagavad Gita, Krishna говорит, и в других многих других местах он говорит, что те, кто видят меня во всем и все во мне, для них я никогда не потерян, и они также никогда не потеряны для меня. Krishna says, I'm always looking at one who always sees me everywhere. Krishna говорит, я всегда смотрю на тех, кто видит меня повсюду. I'm looking at my devotees. Я смотрю на своих преданных. Those who have devotion. Тех, у кого есть преданность. So, even if unknowingly we do something for Krishna's devotee. Поэтому даже если мы неосознанно совершаем что-то для преданного Кришны. Krishna will notice. Кришна это заметит. Oh, look what he did for my devotee. О, посмотри, что он сделал для моего преданного. Oh, he's very dear to me. Вот, он очень дорог мне стал. Because he did this for my devotee. Потому что сделал для моего преданного. And our understanding is that. That is what attracts Krishna's attention. И в соответствии с нашим пониманием, это есть то, что привлекает внимание Кришны. And when we attract Krishna's attention by doing something for his devotee, если мы привлекаем внимание Кришны, делая что-то для его преданного, then the result is that Krishna then considers us. What is our potential for devotional service? В результате Кришна обращает внимание и на нас, и на наш потенциал или способности к преданному служению. And as we said before, one who takes Krishna says, one who takes one step to me, I take 10 steps to him, 100 steps to him. Как мы уже сказали, если мы делаем один шаг по направлению к Кришне, Кришна навстречу нам делает 100, 10 или 100 шагов. One has to be very careful. Нужно быть очень осмотрительным. Because although we can get Krishna's attention by doing some service to his for his devotee. Потому что мы можем привлечь внимание к Кришне, совершив какое-то служение его преданному, we can also get Krishna's attention by offending his devotee. Но мы также можем привлечь внимание Кришны, оскорбляя его преданного. And therefore, it's very dangerous. Поэтому это опасно. That yes, we can benefit by serving a devotee, but if we offend a devotee, Krishna doesn't like that. Да, мы можем получить благо, служа преданному, но если мы оскорбляем преданного, то Кришне это очень и очень не нравится. Krishna doesn't take offense himself. Кришна не воспринимает оскорбление в свой адрес. But because his devotee knows no one but him. Но его преданный не знает никого, кроме себя, кроме, прошу прощения, Кришны. Krishna thinks my devotee doesn't depend on anyone. И Кришна думает, что если мой преданный ни на кого больше не полагается, кроме как на меня, my devotee is not even taking offense. Мой преданный не воспринимает оскорбление на свой счет. He's so humble. Он такой смиренный. Just like there's a verse in the first canto of the Bhagavatam. Как есть стих в первой песне Бхагавата. Describes Parikshit Maharaj, a great devotee. Этот стих описывает качество Махараджа Парикшита, великого вайшнава. Тараскрита випалабда кшапта кшипта хатаха пи наситтатпати курванти татбхакта кавайопихи. Which verse describes the devotees of the Lord are so forbearing. В этом стихе говорится, что преданные Господу настолько терпеливы, that even if they're cheated, что даже если их обманывают, cursed, если их проклинают, neglected, если ими пренебрегают, disturbed, если их беспокоят, insulted, оскорбляют, or even killed, или даже убивают, they're never inclined to avenge themselves. Они никогда не хотят мстить за это. That's the quality of a devotee. Это качество преданного. Devotee, he's
And that was the nature of Parikshit Maharaj. И вот такова же была природа Парикшита. He was offended by a young boy Шринги. Его оскорбил маленький мальчик Шринги. Шринги cursed him. На самом деле Шринги проклял Парикшита. It was a long story. Это длинная история. I don't think I won't go into the whole story. Я не расскажу всю историю вам. But the point is that's the characteristic of a devotee. Но суть в том, что это качество, отличительная характеристика преданного. So, because a devotee only thinks of Krishna. Потому что преданный думает только о Кришне. Devotee only depends on Krishna. И преданный только от Кришны зависит. Therefore, the Krishna thinks, if he does this to my devotee, I have to protect my devotee. И поэтому Кришна думает, что если вот этот человек так поступает по отношению к моему преданному, а преданный зависит только от меня, то я должен защитить моего преданного. Just like the well-known story of Maharaj Ambarish. История про Махараджа Амбаришу. Очень известная история. Offended by Durvasa Muni. Его оскорбил Дурваса Муни. And because he was Durvasa Muni offended Maharaj Ambarish, Krishna invoked his Sudarshan Chakra to punish him. Поскольку Дурваса оскорбил Махараджа Амбаришу, Кришна призвал свою Сударшана Чакру, чтобы наказать обидчика. And Durvasa Muni tried to avoid being punished. И Дурваса Муни пытался избежать наказания. He went to Lord Brahma for protection. Brahma said, "I can't help you." Он обратился за защитой к Господу Брахме. Брахма сказал, я не смогу тебе помочь. Went to Lord Shiva. Он пришел к Господу Шиве. Shiva said, "I can't do anything to help. This is invoked by Vishnu." Шива сказал, я не могу ничего здесь сделать, потому что это оружие Вишну, и я здесь не бессилен. He went to Lord Vishnu. И затем он направился к Господу Вишну. And Vishnu said, "I can't do anything either." И Вишну сказал, я ничего не могу сделать. And Durvasa Muni says, "What do you mean you can't do anything?" И Дурваса сказал, что ты имеешь в виду, когда ты говоришь, что ты не можешь ничего сделать? You invoked the chakra. You can certainly bring it back. Это же твоя чакра, ты ее послал, ты можешь ее забрать обратно. And Lord Vishnu said, "I'm not under control. I can't control myself." И знаешь, и Вишна сказал, я не могу себя контролировать. I'm completely under the control of my devotee. Я не держу себя в руках, я нахожусь в руках моих преданных целиком. And Durvasa Muni says, "But look at me. I'm suffering, and I'm coming and taking shelter of you. Think about my suffering." Durvasa Muni сказал, да, но я же к тебе обращаюсь за помощью. Подумай обо мне, о моих страданиях, о моем горе. And Lord Vishnu said, "How can I think about your suffering when I don't even have a mind to think about your suffering?" И Вишна говорит, я как я могу думать о твоих страданиях, если у меня даже ума нет, чтобы думать о твоих страданиях? I don't even have a heart to think about your suffering. У меня даже нет сердца, чтобы думать о твоих страданиях и сопереживать тебе. And Durvasa says, "What do you mean you don't have a mind and a heart?" И Дурваса говорит, что ты имеешь в виду? Как ты не можешь не иметь сердца и можешь не иметь ума? And he says, "Because Ambarish Maharaj has it." Потому что они все, оба, и ум, и сердце у Амбариша Махараджа. He always serves me, because he doesn't want anything. Потому что он служит мне, ничего не желая за свое служение. And I always say to him, "Please let me do something for you." Я все время говорю ему, пожалуйста, позволь мне сделать что-то для тебя. And my devotee always says, "I don't want anything." А мой преданный говорит, я ничего не хочу. And I say, "Please let me give you something." Я говорю, что пожалуйста, сделай, возьми что-то от меня. And my devotee says, "I just want to serve you. I don't want anything." Позволь мне что-нибудь сделать для тебя. Он говорит, я не хочу ничего, просто позволь мне служить тебе. So Krishna says, "I want to give you something. Let me give you something." Кришна говорит, ну все-таки, позволь мне что-то тебе дать. I don't want anything. Я не хочу ничего, говорит преданный. So Krishna says, he says to Durvasa Muni, he says, "I still have to give him something." Но я все-таки должен что-то дать ему. Я в долгу перед ним, говорит Кришна Дурвасе Муни. But what's going to be valuable for him? Но что для такого преданного может быть ценным? I can't give him wealth. He doesn't want it. Из того, что я могу дать, я же не могу ему предложить какое-то богатство. Он его не хочет. I can't give him power. He doesn't want it. И сила, власти не хочет. So I have to give him something which is most valuable that I have. That he wants, that he would like, he would accept. И поэтому я даю ему самое-самое ценное, что он наверняка примет. So I gave him my heart. Я даю ему свое сердце. Вот я ему дал свое сердце, Амбарише. You want my heart? Хочешь, чтобы я как-то проявил тебе сердечную теплоту, Дурваса? He's got it. Вот сердце у него. You go there. Иди к нему. He'll forgive you. И он тебя простит. He has my heart. Потому что у него мое сердце. That's Krishna. Вот это Кришна. He gives his heart to his devotee. Он отдает свое сердце своим преданным. So, if we do something for his devotee, если how мы делаем much we'll get his attention? То-то для его преданного, то на какое внимание можем рассчитывать Кришна, безраздельное? We do something to offend his devotee. Но если мы оскорбляем преданного каким-то образом, we have to go back to the devotee and get his forgiveness. Мы должны вернуться к этому преданному и попросить прощения у него. So, even though we may not have love, и даже если у нас нет любви, if we simply serve Krishna's devotee, если мы просто служим преданным Кришне,
little faith, and even unknowingly, с небольшой верой или даже неосознанно служим ему. Our devotional service can begin. Наше преданное служение может начаться с этого момента. Krishna will take notice. Кришна заметит его. I'm going to have a kirtan. Is it okay? Можно сейчас киртан провести? Позволите? Вы уже пару часов сидите непрерывно. Maybe you'd like to stand up for kirtan. Хотите, например, встать и устроить киртан стоя? Хорошо, будет киртан сейчас.